Всем здравствуйте! Сегодня речь про балки перекрытия. Осмелился я назвать это видео «Моя балка». Почему? Потому что до этого решения дошел сам. Не обращался сначала никуда в интернет, не смотрел. Просто думал, как лучше сделать балку перекрытия, чтобы она была легкой и в то же время несла хорошую полезную нагрузку, выдерживала. Вот. Были разные варианты. Начинал с металла, то есть металлические балки. Очень дорого и большая нагрузка будет на стены. Стены все-таки газобетон. Перебрал много всяких вариантов. И один раз, однажды я просто увидел на стене у себя тут висел лук. Вот делал дочке такую вот игрушку. И меня не то чтобы осенило, а пришла такая идея, почему бы вот эту конструкцию, лука не использовать как балку. То есть балка — это сам лук и какая-то тетива, которая не дает балке прогибаться вниз, то есть будет ее держать. В качестве тетивы сначала первое, что пришло на ум, это трос. Трос будет въедаться в дерево, поэтому отказался. И самое оптимальное — это полоса. Когда все это дело уже начал делать, потом решил посмотреть, а что же есть готового в интернете. Ничего не нашел. Нашел только 2 патента 1974 года СССР, где одна балка была просто с тетивой, вторая еще с тетивой, которая натягивалась. Но там очень сложный механизм, который прятался в стене. Я сделал свой небольшой такой механизм натяжения, почему я и назвал «Моя балка». Дальше в ролике будет показано, что из себя представляет этот механизм. Все очень просто. Кто там специалисты по строительству, очень буду рад выслушать ваше мнение. Может, какие-то ошибки у меня присутствуют, о которых я не вижу, не замечаю. Очень бы хотелось бы узнать, как это решение вообще стоит или не стоит того. Дальше в ролике покажу, как я собираю эту балку, как я ее устанавливаю краном своим. Вот здесь будет видео, если хотите, посмотрите. Все, поехали вперед. В качестве балки использую я доску 50 на 200. Предварительно выбираю вогнутую сторону, в которой будет находиться сама тетива. Делаем тоже импровизированный лук. Выбрав сторону, фрезерую паз прямоугольной шириной 24 мм. Полоса у нас 20 мм. Фрезерую по всей длине. Плюс торцы и обратную сторону по 100 мм длиной. Паз нужен для чего? Для того, чтобы когда буду подшивать потолок, чтобы тетива не мешала подшиваемому материалу. То ли это будет фанера, то ли гипсокартон, неважно. Готовые фрезерованные балки моя помощница, супруга, покрывает защитным антисептиком. Помогает мне, куда бы я без нее. И готовые балки ставлю опять на верстак. Сваренные по размерам и покрашенные полосы укладываю в пазы на балке. Фиксирую саморезами по 2 штуки с каждого края. Устанавливаю ответную часть тетивы. Она намного короче, чтобы механизм не находился посередине помещения, а вдоль одной стены. И также фиксирую саморезами.
Ну вот, собственно, и сам механизм натяжения. Как вы видите, это полоса загнута, два конца ее с просверленными отверстиями на 8 миллиметров. И сам натяжитель — это шпилька и гайки. Правда, шпилька повышенной прочности. Не стал я рисковать, ставить обычную. Купил усиленной прочности, хоть она и дороже, но здесь ответственный узел. Переворачиваю балку для того, чтобы закрепить ответные части на верхней стороне балки самой тетивы. И еще раз переворачиваю балку. И натягиваю механизм натяжения, ну, практически до упора. Отмечаю положение гидроизоляции. В ее качестве выступает обыкновенный гидроизол. Разогреваю горелкой и накладываю на концы балок. Тем самым запечатываю концы балок для того, чтобы когда они будут уложены в стене, не питались влагой от газобетона. Ну, со второго края то же самое. Это я посмотрел в строительных нормах и правилах, поэтому делаем все по правилам. Ну вот, балка готова. Все балки я установил так, чтобы механизмы натяжения все находились в одной стороне, у одной стены. Далее потом закрою их каким-нибудь выступом, ну, а-ля второй уровень потолка будет, да? Вот. Вот таким образом все это дело сделал. Спасибо за просмотр. Пишите комментарии, буду очень рад. До свидания.